Спасибо. Я крымчанин, моя родина Украина, автономная республика Крым. Я хочу сказать про язык вражды и про конкретные факты. Я один из немногих освобожденных граждан Украины, которые были лишены свободы по политическим мотивам на России и в оккупированном Крыму. В мае 2014 года я был похищен работниками ФСБ в наказание за демонстрацию и открытое выражение своей гражданской позиции против аннексии Крыма а также за сотрудничество с международными журналистскими изданиями. За... Из-за того, что я выражал свое мнение открыто, меня пытались с целью добиться признания в показаниях, дать против себя показания в экстремизме и в терроризме. Меня душили противогазом, проводили по электрический ток и избивали. В результате я был осужден за свои высказывания на 7 лет и за участие в придуманном ФСБ террористической группы которую, по версии следователей, возглавлял украинский режиссер Олег Сенцов. 767 дней я провел в нечеловеческих условиях в тюрьме под постоянным давлением и прессингом лишь за свою позицию. Меня принудительно заставляли сменить украинское гражданство, и только в июне этого года, благодаря международным санкциям и давлению на Россию, меня обменяли на двух сотрудников ГРУ, арестованных в Украине. Мой случай далеко не единственный. Аннексия Крыма Российской Федерации привела к многочисленным нарушениям прав и свобод, а также созданию системы политических преследований. Одним из наиболее уязвимых групп является представители гражданского общества. Это крымские татары и украинцы с проукраинской -э, про позиции. Все те, кто считает Крым частью Украины и называют все произошедшее оккупацией аннексии, в том числе это журналисты и блогеры. Используя полный арсенал репрессий от убийств и насильственных исчезновений до притеснения свободы слова и разгона мирных собраний, э, и все это началось с 2014 года и продолжается по настоящий день. Одно из последних моментов это арест э, Николая Семену, журналиста Радио Свобода крым которые удерживаются на территории оккуп... оккупированного Крыма. Также один из последних моментов, который прозвуч... прозвучал на весь мир, это дело Эльми Умерова, замглавы Меджелиса, который в интервью крымско-татарскому телеканалу АТР сказал, что Крым является частью Украины. Из-за этого высказывания на Эльми Умерова было заведено уголовное дело и преследование в обвинении в экстремизме. После чего главами Меджелиса с целью... Оказание на него давления был помещен в психиатрическую больницу, и только с помощью международного давления он был освобожден. Также есть Юрий Ильченко, который удерживался 11 месяцев в СИЗО в Симферополе только за то, что он сделал перевоз в социальных сетях и задал вопрос обществу: возможно ли восстановление контроля над территорией Крыма Украины? Ситуация с прав человека в оккупированном Крыму стремительно ухудшается. Свобода сворачивается до уровня тюремной камеры, где рискуют очиститься все больше и больше невиновных людей. Международное сообщество должно адекватно реагировать на ухудшение ситуации тем инструментом, которые Россия понимает. Усиливать санкции, которые были введены против России за анексию Крыма. Спасибо.